Здравствуйте всем, пацаны! Мы сегодня записываем видеоблог. Мы сегодня опять сделали вот этот костер. Вот мы здесь сосиски жарили с картошкой. Вот сколько всего. Вот у нас новые друзья появились. В прошлый раз был Леха, Вася, Артем, Эдик и я. А сейчас у нас Рома, Даня, Артем, Леша, Вася и Эдик. И я, конечно. И так что у нас сегодня будет как праздник. Мы вечером запишем дискотеки, но это будет уже второе видео наше. Так вот, мы же вот здесь уже картошку ели. Вот. Не то, что чем в прошлый раз. Сегодня мы поновее сделали. Вот кока-кола была, спрайт мы уже выбросили. Вот хлеб, чипсы. Ну, вот все, мусор этот, ну и колонка, конечно же. Ну и вот всем, пацаны, можете поздравить нас в комментариях с таким замечательным днем. Всем! Пока, удачи! Ну, скажите громко всем. Всем!